я начну с другого где-то в 90-е годы был тут такой центр современного искусства 40, 34, и я имел удовольствие быть председателем Одесской Магнитовой Рады это означало, что минимум дважды в год мы собирались всей Восточной Европой на очень собирательные конференции и два раза в год мы обсуждали, как правило одну и ту же тему IP. Это было так интересно, и э, э, потом выходя в Кулуары, мы говорили, как нас уже за три точки, а это идентичность, потому что оно уже действительно достало. И вставали бедные югославы и говорили, мы ничего не понимаем, потому что мы всю жизнь вот мы родились в Югославии, которая была там не присоединившейся не страной, и мы никогда не задумывались о том, что мы не Запад, а Восток, и только присоединившись к Западу, мы, э, э, нам э, после этого присоединения, как бы после утверждения европейских контекстов, нам сказали, что мы Восток. Э, пока мы были на Востоке, мы были западом. Вот. Тут даже целая область такая есть в Украине, называется Закарпатская. Да? Потому что отсюда, вот Тиберия, если я вижу, отсюда она Закарпатская, а оттуда на Прикарпатск, вот. И э, часть людей идентифицирует себя с Закарпатской Украиной, а часть с Прикарпатской Русью. И в общем-то принадлежат они к одному и тому же Я э, человек, выросший в в городе Одессе, у которого identity начиная где-то с 5 века до Рождества Христова, на этом месте стоял город. Вот, и плавали там античные корабли, привозили какие-то амфоры, пили вино, стояли греческие статуи, потом это был какой-то турецкий город, потом это был какой-то Литовский город, потом это ну, историю не будем рассказывать. Я э, вырос в русской культуре, причем первый человек в литовских предков, который вырос с русским языком, потому что родители мы э, родились с двумя языками, это идиш дома и украинский на улице. А при мне пытались говорить на идиш, когда хотели, чтобы я чего-то не понял. И, разумеется, я все те слова, которые мне не надо было слышать, быстрее всего выше и начал повторять. И в доме я окончательно перешли на русский. Вот. Я вдруг в один прекрасный день проснулся к страны, которая называется Украина. И в тот момент, когда один московский галерист с фамилией, которая заканчивается на «енко», сказал мне, художник Ройбург, что ж вы хохлы, что ж вы были недовольны, что ж у нас же с вами, с хохлами, все было всегда хорошо. Знаешь, что такое Клирис? Я понял, что я уже принадлежу какому-то реально другому идентизе, меня не спрашивали, вот. но я к нему принадлежу объективно, потому что мы хохлы, хотели вот так, не захотели вот быть частью Великой России, которая представляет господин Сумилии Заканчивающий Вот и, и я пытаюсь понять, что такое украинская идентица. Я понимаю, что такого нет в природе. Что действительно дальше за меня основную часть сказал изредка. А, вот, э, это страна, которая до сих пор не понимает, что такое ее культура. Как можно принадлежать украинской культуре, если Украина для своих граждан не сформулировала общепонятного и общеприемлемого понятия украинской культуры? Понятие русской культуры, общеприемлемое для большей части э, русских, сформулировано. Понятия украинской нет. А, до сих пор не проведено, э, не сделан выбор в identity, в, в, между, там, скажем, кровью и почвой. А, да, и, и дышит почва, и судьба. А, кстати, да, а, я уже, наверное, на душу не хватит времени. Вот, но м -м, просто, а, понимаете, а, украинская идентити есть некая сформулированная а, концепция, которая вот опущена нам как матрица, и я должен испытывать какие-то а, особые чувства при виде а, особым а, образом раскрашенных пасхальных яиц и особым образом вышится во полотенце. вот, А при этом а, а, жители, дети там, одесситов, писатели Бабеля или Олешу, учат в программе зарубежной литературы. Вот. И когда я читаю на Западенских каких-то сайтах про польский Львов, я понимаю, что для моих друзей в это то же самое, что для меня какой-то вот одесский золотой век – это часть той среды культурной, которая меня сформировала, мои взгляды, мой мир. И в то же время для меня оно позиционируется как иностранное и действительно как-то никак не входит в тот э, паёк государственной культуры, которым меня кормят и не будут никогда кормить. Я уже не говорю о таких проблемах, я хочу всех поздравить. Я когда-то ругался на украинской правде в вопросе об украинской культуре. На прошлой неделе впервые в независимой Украине издали однотомник Михаила Семенко. Это отец украинского футуризма. Это все равно, что в России впервые бы издали Маяковского в этом году. Ну, э, э, в предисловии там кто-то говорил о том, что его, его расстреляли в 1937 году и Сталин его запретил за национализм, потом открыли при Хрущеве и Брежневе и запретили за авангардизм. Потом его открыли в перестройку и запретили, э -э -э, ну, э -э, он попал в опалу за сталинизм, потому что он левый. И, наконец, его издали с культурами. Последнее стихотворение поэта Расселина в 1937 году датировано в 1928 годом. То есть поэта Михаила Лисененко крупнейшего представителя левой авангардной украинской литературы 20 века, я до сих пор при всем желании не знаю. О какой адельте можно говорить? Я очень, наверное, заговорился, на эту тему я могу говорить часа два. Вот,